Попа плейтайм, часть 2. Эпичный настолько сложно. Дети с завода! I was so scared she'd put me back in that case. But you saved me. You are perfect. Too perfect to lose. I'm sorry. I can't let you leave. I've never met anyone like you. Do you know how long I've been stuck in that case? Well, too long. I had so much time to think and reflect. Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable. We will. Минус попа. А теперь надо поезд остановить. Вот это скорость! 300 километров в час, мою руку фигачит. Ща додукну. Не тормозит. Тормози. Почему не работает? Да! Меня трясет! Хочу кое-что еще! Нет! Блин! Я живой? Плейкер. Плейка. Плойка, что ли? Мы плойкой будем волосы выравнивать? Ну ладно, сойдет. Ура! Я прошел игру.